Добрый день, дорогие братья и сестры, дорогие друзья. Снова помощь из святилища. Я не знаю, как там у вас дела, но я верю, что Бог, которому мы все служим, Он позаботился о вас, Он заботится о вас, ибо Он обещал не оставлять. Поэтому я убежден, что с вами все в порядке, точно так же, как и со мною. Я ваш брат Приск, и я веду эту трансляцию из Монреаля. Я являюсь пастором церкви Слово Жизни здесь, в Монреале. Служу и также в это время, потому что Бог дал возможность, чтобы я мог время от времени выходить в прямой эфир, для того, чтобы делиться с вами тем словом, которое у меня есть. Поэтому сегодня также я имею эту честь поделиться с вами Словом Божьим. И как я назвал эту тему, не зарывай свой талант под коронавирусом. Не зарывай свой талант. И, конечно же, я думаю, что вы понимаете прекрасно, что я буду вести речь именно о талантах. Я возьму за основу притчи, известную притчи о талантах, которую нам наш Господь Иисус Христос однажды рассказал ученикам своим. И в этой притче, которая записана, как бы базовое место, это Евангелие от Матфея, 25 главу, речь идет о талантах. Управитель или же господин, он, уезжая в дальнюю страну, раздал талантам. То есть кому-то из рабов он дал 5, кому-то 2 и кому-то 1 талант. Конечно, слово талант в наши дни взял уже другая коннотацию, потому что талант в наши дни как бы больше означает как бы способности и так далее. Но в те времена талант это было больше всего это денежное измерение. Поэтому тогда речь шла о деньгах. Но в нашем с вами, сегодня в этой беседе, я возьму талант все же как дар, как те способности, которые Бог дал каждому из нас. Итак, Господин, уходя, дал каждому талант. Он дал кому-то 5, кому-то 2 и кому-то 1. И написано, что это было по мере силы. То есть Бог знает нас. И интересно, что Бог дал таланты. То есть я убежден, я уверен в этом, что нет такого человека, в который Бог бы ничего не вложил бы. Такого быть просто не может. У тебя и у меня что-то уже Богом вложено. В каждом из нас есть что-то Богом вложено. Да, именно в тебе есть что-то Богом вложено. Ты скажешь: пастор, я не вижу, брат Приск, где это вложено? Я не вижу. Рассмотри внимательно, в тебе есть. Возможно, ты еще не обнаружил, но оно у тебя есть. Итак, он дал 5, он дал 2 и он дал 1. Тот, кто получил 5, он взял это, употребил в оборот, пустил и приобрел еще 5. Кто получил 2, точно так же и сделал. Взял, еще 2 получил. Но кто получил 1, он взял, написано там в этой главе, что он взял, Матфея 25 стих, написано: и убоявший пошел и скрыл талант твой в земле. Я уточняю, он говорит прекрасно, смотрите внимательно, читайте внимательно, он говорит: я скрыл талант твой. То есть он все же признает, хотя именно ему нужно будет управлять этим, но он уточняет, он понимает прекрасно, что талант, который я имею, то, чем я владею сегодня, является не моим, но является твоим. О, народ Божий, если бы мы с вами, если бы каждый из нас, мы осознавали, мы понимали, что все, чем мы владеем, что у нас есть, чем мы располагаемся, эти дары, эти знания, эти способности, это Бог дал. Я хоть рад, что этот раб, я рад за него, что он признал, что я скрыл талант, не свой талант, но твой талант, послушай. Он сказал: я скрыл не свой, но я скрыл твой талант, дорогой.
то, что у тебя есть, это Его, все это Его. Нету ничего твоего, нету ничего моего. Все это от Него. И Он говорит здесь, я скрыл талант твой в земле. Вот тебе твое. То есть, слава Богу, есть какое-то смирение, понимание, что это не Его. Я тебе возвращаю это. Но это не было ожидание Господина. Потому что Господин, раздавая эти таланты, Он ожидал, что каждый из нас, мы, допустим, в детстве, Он ожидал, что каждый из рабов Его возьмет это и будет употреблять. Но тот решил зарыть. Он зарыл свой талант. Каким образом талант, который он имел, не смог привести какой-то прибыль? Таким образом, те способности, которые этот раб имел, они не были востребованными, они не были употреблены на дело, они никому не помогали, они никому не служили. Послушай, брат мой, сестра моя, если Бог в тебе вложил какой-то талант, ты умеешь петь, играть, умеешь, я не знаю, проповедовать, умеешь служить в администрации, помогать, уметь практические вещи, знай о том, что этот талант, он должен также служить, он должен пойти вне тебя, он должен выйти из тебя и быть на пользу. Ты должен принести прибыль из твоего таланта. Ты должен делать что-то, не спрятать это. Сколько сейчас мы видим, везде мы это замечаем иногда. Иногда люди, которые имеют таланты, они этим хотят манипулировать всю церковь. Иногда он имеет таланты, особенно когда церковь маленькие, они хотят об этом иногда просто держать всю церковь, как бы такой под рукав, потому что мой талант нужен. Но послушайте, хозяин, господин, который дал тебе этот талант, он с тебя это и спросит. Он с тебя это и спросит, из этого таланта. Талант для того, чтобы ты мог служить, чтобы люди были благословены. Итак, он получил один талант. И он зарыл это. Он спрятал. Он спрятал талант. Но, дорогие мои, мы сейчас немножко в другой условии. Но я хочу подчеркнуть, что тот, который получил 5 талантов, Господин сказал, верный раб, войди в радость Господина твоего. Ты был верен над малым, я тебе поставлю над многим. Написано об этом здесь, что над многим тебя поставлю. Над многим я поставлю тебя. А другой, он был выгнан. И я хочу немножко взять эту иллюстрацию и привести в той ситуации, в которой сейчас мы находимся все с вами. С этой пандемией, с этой эпидемией. Сейчас каждый из нас в большинстве своем мы находимся в изоляции. Мы находимся по разным странам по-разному, но так или иначе наше передвижение, наша деятельность намного сильно ограничена. Но это ли есть причина, чтобы ты мог серьезно свой талант спрятать? Это ли есть причина для того, чтобы ты перестал каким-то образом искать, как ты можешь талантом своим служить, тем даром, который Бог дал тебе служить. Это то время сейчас, послушай. Это хорошее время. Это хорошее время, сказать, брат Крис, как хорошее время. Подумай, молись об этом. Бог даст тебе идею. Он даст тебе откровение. Он поможет тебе для того, чтобы ты мог также в это время служить, помогать, дать, чтобы твой дар, он был востребованным. Дорогие, когда мы читаем эту притчу, Господин, он нигде не обратил внимания на климатические условия. Он нигде не обратил внимания, как там будет холодно, будет жарко, будет дожди. То есть об этом Господин вообще даже речь не вел. Потому что он знал, что то, что в тебе вложено, способен проработать в любых условиях. Важно, чтобы ты был его рабом. Важно, чтобы ты продолжал делать то, что он тебе говорил. Твой талант сможет
работает везде. Кто получил 5 талантов, он смог еще 5. Кто получил 5, мы с вами согласны, что он больше поработал, он больше потрудился еще, потому что имея 5, ты должен больше усилий давать. Кто 2 получил, есть тоже усилий, но на 2. Но кто 1, у него усилий только на 1 талант. По его силе, на 1 талант. Но Бог знал, что ты можешь. Поэтому я хочу говорить тебе, чтобы ты понимал одно, что эта пандемия, эта эпидемия, это не причина, чтобы твой талант он был зарит под пандемией. Типа, что я не могу ничего делать, не могу ничем заниматься, смотрите, ничего нету. Послушай, молись, думай, ты можешь служить, ты можешь что-то делать обязательно, ты сможешь. Не прячься, не прятай, не зарывай свой талант. Не зарывай свой талант, служи, подумай, молись, изобретай. Пусть у тебя будет находчивость. Пусть находчивость работает, но служи тем, что у тебя есть. Служи тем, что у тебя есть. Что-то делай с тем, что есть. Я убежден, что есть люди, подобно этому первому, который получил 5, который после этой пандемии, Господин скажет ему, Господь скажет, я видел твой труд. В этой ситуации, в этой трудности, я видел, как ты трудился. Я тебя еще подниму. Я тебя еще поставлю здесь. Над многим тебя поставлю. Войди в радость. Я убежден, что есть люди, которые после этой пандемии, они еще поднимутся. Почему? Ну потому что во время пандемии, во время, они пускали в действие. Они служили, они трудились, они что-то делали. И Бог, видя это, когда пандемия закончится, не удивляйтесь, что другие будут подняты, а возможно некоторые потом они осядут. Почему? Ну потому что Бог видит то, что в тебе было. Что ты делал с этим? Пусть дома сидели, отдыхал, телевизор смотрел, сериалы смотрел, пролистал все сериалы, все каналы. Чем занимался? Что ты приобрел нового, который может помочь тебе в дальнейшем? Ты изучал новый язык, ты углублял свои знания в каком-то деле, ты изучал как-то по интернету чего-то нового, ты узнал что новое. Что ты сделал с этим временем? Может быть, ты приобрел то, что поможет твоему таланту. Ты музыкант, ты свое мастерство. Как ты сделал? Что ты сделал? Ты опять подточил твое мастерство. Ты смог быть дома еще другие ноты, там, брат, более сложные аккорды. Ты изучал что-то новое или как? Вот вопрос. Что ты делаешь? Пандемия – это только ситуация. Но послушай, когда Господин давал дары, когда он давал таланты, он нигде не указал, если будет хорошая погода, то я приду, я вас спрошу. Но если погода была плохая, извините, не сегодня спрошу. Нет, потому что он знал, что то, что он дает, то, что Бог дает, имеет способность расти, имеет способность пробиваться, имеет способность находить путь и выходить. Поэтому, дорогой брат, дорогая сестра, дорогой, ты, который на меня смотришь, ты слышишь это. Пусть пандемия не будет причиной для того, чтобы ты мог свой талант зарыть. В Библии есть хороший пример. Аллилуйя. В Библии есть хороший пример. Потрясающий. Да, потрясающий пример. Смотрите, подумайте, Иосиф. Он имел дар от Бога. Еще раньше, еще в детстве, в юности. Он еще был подростком, юным. Он имел дар, сны. Но потом мы знаем историю. Он был продан у Патифара, потом он оказался в тюрьме. Но послушай, даже в это время изоляция, будучи в тюрьме, в это время изоляция, Иосиф, будучи в тюрьме, его дар продолжал работать. Аллилуйя. Его дар продолжал работать. И по окончании тюрьмы, когда он вышел из тюрьмы, он был поднят. Дар твой, там, где ты есть. Даже под этой пандемией, не позволь, чтобы дар твой не работал. Не позволь этому. Это дьявол лжет тебя, что подожди. Нет, это твое время. Нет, дорогой мой, брат, сестра, это твое время. Делай что-то для Господа. Делай что-то, трудись для Господа. Трудись для своей семьи. Что-то делай. Возможно, перед пандемией у тебя ты потерял видение. Возможно, до этого времени ты стал каким-то холодным христианином. Да, возможно, ты стал холодным христианином, как-то ничего. Но время пандемии – это время у тебя. Это время. И я возьму сейчас другой иллюстрацию. Я возьму тебе пример Самсона. Аллилуйя. О, я так рад за Самсона.
Я так рад за него. Самсон, он потерял видение. Его прокололи глаза. И бросили в тюрьму. Вот бросили его, он там все, крутили эти меж, крутил и все. Но послушай, во время изоляции, пока Самсон был в изоляции, Бог Библии, Бог, которому ты служишь, Бог этой Библии, написано, у Самсона волосы начали расти. Пусть во время пандемии, образно говоря, волосы твои растут. Понятно, что и волосы такие настоящие, они растут у всех. Простите, но такая просто аналогия. Но пусть духовно, там, где ты был слаб, пусть она укрепляется. У тебя была слабая молитвенная жизнь. Слабая. Во время пандемии больше времени у тебя есть. Посвяти молитву. Начни молиться. Пусть волосы молитвы растут. В это ты не любил читать Слово Божье. У тебя теперь время, извините, вагонами. Пожалуйста, развивайся в этом. Укрепляй свою, как сказать, духовную жизнь. Укрепляй свою жизнь в Слове. Послушай, ты пел, но ты когда ноты там не мог тянуть и так далее. Во время пандемии это хорошее время для того, чтобы подтянуть. Поэтому время пандемии, время этой изоляции, это не то, чтобы сказать, нет, все, это время, во-первых, чтобы пустить в действие то, что у тебя есть. Второе, это также время, чтобы мы вместе, если мы были слабы, если наша духовная жизнь, мы стали слабыми, теплыми и так далее, это время для того, чтобы, подобно Самсону, волосы твои начали расти. Что такое волосы? Волосы для Самсона это означало сила возвращалась. Аллилуйя! Аллилуйя! Пусть сила возвращается у тебя. Пусть сила к тебе возвращается. Пусть сила Божья к тебе возвращается в это время. Для того, чтобы когда ты выйдешь, и когда позвали Самсона, он смог поразить всех филистимлян. Для того, чтобы когда ты выйдешь, конечно, ты не закончишь как Самсон, потому что это была его молитва. Он просил, Боже, чтобы и я тоже умер. Но он мог просить не умереть, он мог просить, чтобы они умерли, без него. Но он просил, я убежден, я уверен, что ты и я, мы достаточно мудры для того, чтобы просить у Бога, Боже, по выходу из пандемии, по выходу из изоляции, Господи, дай мне с большим рвением, дай мне с большей силой, дай мне с большей силой просто служить Тебе и разрушать дела дьявола. Вот то, что ты должен просить у Бога. Но для этого нужно, чтобы волосы начали расти у тебя. Пусть волосы растут. Пусть волосы растут. Я говорю духовно, конечно, братья и сестры, вы понимаете. Пусть волосы растут. Пусть силы к тебе возвращаются. Итак, не зарывай. Брат мой, сестра моя, не зарывай тот дар, который Бог дал тебе под этой эпидемией, под этой пандемией, под названием коронавирус. Нет. То, что Бог дал тебе, оно работает в любых условиях. Просто молись об этом, проси у Бога мудрость и проси Его водительство для того, чтобы ты мог этим служить. Пусть Бог благословляет тебя, пусть Бог благословляет меня. Пожалуйста, если ты можешь, поделись этим видео для того, чтобы также другие люди, они были благословены. Это ваш брат Приск из Монреаля. Это была помощь из святилища. Запомни, Иисус на троне. Он все еще на троне. И я благословляю вас во имя Иисуса Христа. Благословляю ваши дома, ваши семьи, ваши дела, вашу жизнь, ваше служение. И я провозглашаю Божье устройство, Божье водительство, Божью охрану, Божью защиту на вас. Пусть имя Господа прославляется через вас и в вас. И пусть слава Божья поднимается. Пусть из-за вас Божьей славы будет больше на этой земле. Во имя Иисуса Христа. Итак, встречаемся в следующую неделю в то же самое время. Приглашайте людей в это время, чтобы мы могли вместе делиться. Я благословляю вас, и пусть Бог хранит каждого из нас с миром Божьим. Иисус на троне. Он все еще на троне. С миром Божьим.